Если рано или поздно Москва добьется от Лукашенко объединения вооруженных сил и силовых структур, вопрос о власти в Беларуси будет решен без выборов. Итоги заседания Высшего Государственного Совета Союзного Государства, которое в этот раз прошло в виртуальном режиме, Путин был в оккупированном Севастополе, а Лукашенко в Минске, наблюдатели комментируют очень по-разному. Кто-то говорит о притеснениях для государственного суверенитета Беларуси, о ее ползучей аннексии соседней России. А кто-то доказывает, что вообще не произошло ничего существенного. Да, пресловутые интеграционные карты наконец согласованы. Однако формулировки будущих интеграционных процессов, как и до их согласования, выглядят декларативными. Нет определенных сроков, никаких наднациональных институций, никакой единой валюты. Ведь в России постоянно, можно сказать, в течение десятилетий говорят именно о такой интеграции. Но возникает вопрос, а какие цели сейчас перед собой ставит Кремль, когда речь идет о Беларуси? И ответ на этот вопрос можно попытаться поискать в подписании единой военной доктрины, в создании новых учебно-боевых центров, в продлении срока существования российских военных объектов на территории Беларуси, в обещаниях Лукашенко укреплять и усиливать военное сотрудничество с Москвой. Параллель, которую не так уж сложно заметить, это Абхазия. В этой самопровозглашенной республике, независимость которой от Грузии Россия признала в одностороннем порядке после российско-грузинской войны августа 2008 года, демократии больше, чем в России и Беларуси. Ее жители дважды отказывали в доверии политику, откровенно поддерживаемому Кремлем и который фотографировался с Путиным, Раулю Хаджимбе. Хаджимба – бывший кадровый сотрудник КГБ СССР. В далеком 2005 году он проиграл президентские выборы популярному в Абхазии Сергею Багапшу, и никакие усилия Кремля, вплоть до мандариновой блокады республики, не заставили избирателей изменить свое мнение. А когда Кремль невероятными усилиями продавил избрание Хаджимбы президентом в 2014 году, сразу начались встречи с Путиным и подписание интеграционных карт по-абхазски, его политическая карьера завершилась крахом. После переизбрания на второй срок Верховный суд Абхазии не утвердил итоги выборов, и Хаджимбе пришлось отказаться от власти. Кремль с этим согласился, но с другой стороны, к настоящему моменту вооруженные силы самопровозглашенной республики были инкорпорированы в состав вооруженных сил России. Это именно то, зачем России потребовался Хаджимба во главе Абхазии. Он подписал с Путиным договор о союзничестве и стратегическом партнерстве, предусматривающий создание объединенных вооруженных сил. Аналогичное соглашение Москва подписала и с самопровозглашенной Южной Осетией. И беспокоиться о власти теперь ни к чему. Если на территории республик находятся вооруженные силы, подчиняющиеся Путину, а не президентам Абхазии и Южной Осетии, какая разница, за кого там голосует избиратель? Лукашенко, по сути, подталкивает именно к такому варианту развития событий. Кремль сосредоточился на усилении своего военного присутствия в Беларуси. И если рано или поздно Москва добьется от него объединения вооруженных сил и силовых структур, вопрос о власти в Беларуси будет решен без каких-либо выборов и будет иметь значение уже не то, кто в этой стране президент, а то, кто в этой стране верховный главнокомандующий. А этим главнокомандующим, конечно, будет Путин. Подписываем. Я вижу, ваша подпись под декретом стоит всех членов Высшего Госсовета. Если вы не против, я подпишу декрет. Но отвечать будем все, не только я. Привет. Такой игривый тон Александра Григорьевича Лукашенко почему-то заставил меня вспомнить один советский фильм. И там была такая прекрасная фраза: «Сядем все». Кажется, Владимир Путин все-таки додавил Александра Григорьевича в подписании вот этого документа, который называется страшным словом «декрет». Почему я говорю о том, что додавил? Потому что подпись Путина уже стояла, и Владимир Владимирович
сконцентрированно смотрит в камеру, получится или не получится. Всех россиян поздравить с этим добрым, светлым праздником. А также хотел бы попросить моего доброго друга, коллега Владимир Ильич, вас, если будет какая-то возможность, хотя бы через руководство Крыма, передать самое теплое поздравление от белорусов крымчанам, пожелать им крепкого здоровья, мужества в это непростое время. Они должны понимать, что они не одни, все мы рядом, и будем держаться друг за друга и помогать в эти непростые времена. Иногда Лукашенко называют обидными словами, говоря, что он таракан или колхозник. Но я, конечно же, с этим не согласен, потому что, смотрите, как филигранно, да, он своего друга и коллегу поздравил, говорит, что нужно передать поздравления крымчанам, что они не одни, и получается, что? Вроде, если внимательно прослушать, то Россия это что-то одно, а Крым это что-то другое, если для них положены, направлены специальные, отдельные поздравления. Согласны? Так вот, тема Крыма, она проходила красной линией в ходе этого заседания. Они об этом говорили в начале, и само совещание, или там скайп-конференция закончилась именно этим вопросом. Для того, чтобы обсудить некоторые вопросы и сегодня, и в будущем нашего союзного строительства, я просто хочу в заключении членов Высшего Госсовета пожаловаться. Украина закрыла для Беларуси, вы знаете, небо, и мы никак не можем попасть через Украину в Крым. Александр Григорьевич играет в очень опасную игру. Это называется подмигивать и говорить, что Беларусь признала Крым на полшишечки, совсем чуть-чуть. Но дело в том, что если это произойдет, то вполне возможно, что сама Беларусь повторит на каком-то этапе судьбу Крыма. И Александр Григорьевич уже будет не нужен. Хотя, в принципе, если учесть, что они там говорили о первом белорусском космонавте, то, возможно, это и будет Лукашенко. То есть будет ли решено сразу два ключевых вопроса. Потому что союзное государство одно, и должен быть, по логике, один руководитель. Или нет? И вот можно отправиться в космос лично. Об этом обязательно напишет вот этот медиахолдинг союзного государства. Но когда Лукашенко говорит о том, что вот мы после того, как Украина закрыла воздушное пространство, не можем полететь в Крым, Александр Григорьевич, мы ваши игры видим и понимаем. Но до этой истории с Протасевичем, с самолетом Ryanair, и, соответственно, санкций против официального Минска, из Беларуси самолеты туда не летали. А там у нас и собственность, и другие есть проблемы. У многих есть собственность в Крыму. И с этим активом сейчас проблема, это правда. И вот Владимир Владимирович мне все обещал, что с собой возьмет Крым, покажет новинки, что там нового сделано немало, по дороге привезет в Крым. Вот сегодня один уехал и меня с собой не пригласил. Это что получается? Александр Григорьевич практически обиделся на своего друга Владимира Владимировича и говорит: ну как же и так? Это я так хотел, а вы меня не взяли. Такая постановка вопроса больше похожа на генерал-губернатора, наверное. Хотя к царю не напрашиваются. Но самое главное, то есть, Украине ответили, что в случае чего мы на этот шаг можем пойти. И, знаете, я когда был в Москве, то люди, которые работают с Александром Григорьевичем, они так и говорили, что вы нас не трогаете, мы тихонечко торгуем, и на каком-то этапе, возможно, историю с Крымом мы просто игнорируем. Сейчас вот нам прилетел привет. Мы не потерпим существование антироссии у наших границ.
Уважаемые зрители, благодарим вас за поддержку ОМ-ТВ. Ваше внимание – основная мотивация для создания новых видео. Но на этом огромном поле битвы за здравый смысл и против кремлевской лжи существует множество других каналов, заслуживающих не меньшего внимания. Их авторам по разным причинам в нынешних условиях сложно выживать на просторах YouTube, поэтому хотим вас попросить поддержать их подпиской и по возможности просмотрами и лайками. Подписавшись, вы поможете им обратить на себя внимание большей аудитории. Так работают алгоритмы YouTube. Ваша подписка – огромный вклад в наше общее дело развенчивания лжи кремлевских рупоров. Сейчас мы просим вас подписаться на канал «Хватит молчать». Ссылку оставляем в описании под видео. Если вас не затруднит, под одним из его роликов напишите пару добрых слов и передайте почтение и привет от ОМ-ТВ. У нас длинный список тех, кого стоит поддержать. В конце каждого видео мы будем выступать с подобным призывом. Но если вы подскажете, кого еще стоит поддержать таким образом, будем признательны. Присылайте предложение на почту omtvpromo@gmail.com. Если вы желаете поддержать ОМ-ТВ, в описании есть ссылка на наш Patreon. Благодарим за понимание важности нашей деятельности и не забывайте, мы существуем потому, что вы смотрите нас.